Смотри, он новый друг. Муся зашла и 0 на массу. Тестируем еще такой тепловентилятор. Если не хватит. Муся зашла, даже не отреагировала. Мусь, ну как? Ну жужжит. Что, это моя рука? Да, моя рука. Ходи, ездили, скуплялись, Мусеньку бросали. Ну, друг, это, Мусь, не для тебя. Нет, это для нас. Муся с утра сегодня не здоровилась, Мусеньке. Да, Мусь? Ну, вроде бегает. Нормально. Кушать теперь ждет. Да, кормить? Раз приехали. Себе еды накупили, скажи. И меня кормите. И меня. Муся, как тебе обогреватель? Не жужжит? Мне громко. Муся у нас грома не боится. Петард не боялась. Правда, пока большущую не бабахнули. Петарду на Новый год. А что тут у тебя не засохло? Дай вспушу. Не склеилась. Ничего, будешь кушать. Оставляла ей, уезжала. Вернее, кормила перед тем, как уехать. Ну, что, вроде кушает. Муся уже твоя шерстью насобиралась, пылесосить будем. Ну, не боится она тепловентилятора этого. Муся все равно кушает, ничего не помешает. Ну ладно. Пойду и сама кушать.